Дорогие крымчане, учитывая ситуацию, которая сложилась сегодня, мне хочется призвать вас жить мирно. Жители Западной Украины никогда не были настроены агрессивно против крымчан и Крыма. Мне хочется обратиться к вам от имени работников искусства. Как мы знаем, искусство всегда было вне политики. Мы неоднократно были гостями у крымчан. Крымчане были гостями у нас на западной Украине, и мы всегда радовались тем, что мы вместе. Я призываю вас всех, прошу вас э, жить мирно, э, так как мы жили до сегодняшнего дня, и надеемся на Бога, что Он нам поможет, и мы всегда будем едины. Когда я шел к вам, меня провожала внучка. Она колыхала такую колобельку, где лежала игрушка, и говорил, я маленькая мама. А возле нее стояли мама и бабушка. А с одной стороны на них смотрели портрет Тараса Шевченко, а с другой икона Богородицы. Вот как эта капличка, в которой есть икона Мать. Это священный образ вы, матери, те, кто будут матерями, те, кто есть матерями, те, кто носит в сердце память о матери. Для нас Украина – это мать наша, мать, которая больная, которая в данной ситуации наполнена очень большой болью. Но эта боль, эта беда – это наша бедность. Бедность и материальная, и духовная которые в нас есть. И в таком случае не отсекать руки надо, а лечить, лечить любовью. Как писал наш великий Кобзарь, то, кто маму забывает, того Бог карает, того люди цураются в хату, не пускают. Это наш общий дом, Украина. Дайте сердца и руки один одну. Любите ее. Хочу звернутися до, напевно, до всієї України, і в тому числі до кримчан з таким спроханням, напевно, з мольбою, щоб все ж таки Україна у нас дуже хороша, і красива держава, і люди надзвичайно хороші. Хочеться, щоб цілісність, суверенність України залишалася, і кордони її не змінювалися. Тому що наші і предки, наші діди, бабці стояли за цю Україну, за цю територію. И не хочется, чтобы сегодня из-за каких-то политических, не политических моментов были какие-то внутрі и внутри страны, и за межами. І на сьогоднішній день у нас от я в складі збірної команди України і Суми, і К у нас масажист, і з Чернігова, з Харкова, ну, спортсмени і тренери з абсолютно з різних областей. Ми в прекрасних стосунках, ми прекрасну мову знаходимо. І я знаю, що принаймні у нас абсолютно всюди є мільйонна армія болівальників. І я думаю, що навіть спорт це йде, як от одна з тих ланок об'єднання всієї країни. И, конечно, я очень хочу, чтобы все межі остались такими, какие они есть на сегодняшний день. Дорогие братья и сестры, дорогие кремчане, сегодня народ Украины волей Господа Бога проходит большое испытание на свою свободу. И я не думаю, что ваш мудрый регион, останется в стороне от этого выбора. Потому что для человека свобода ⁇ это благо самое высшее, которое может быть. Я не думаю, что вы не хотите, чтобы вас росли счастливые дети, чтобы мы приезжали к вам в гости, чтобы мы вместе дружили, чтобы мы вместе любили, чтобы мы вместе праздновали наши праздники. В этот волнующий, тревожный день, а может быть и время, я хочу сказать, что нам надо вместе встать и сохранить нашу великую Родину, которая дала так много миру и сегодня в очень-очень в очень трудном положении. Неужели... Да, и тут, наверное, приходит, приходится вспомнить Великого Кабзаря, который сказал очень простые и очень емкие слова о своем народе, о человечестве, наверное, вообще. Он сказал в своей молитве так, а всем нам разум на земле, единомыслие подай и братолюбие пошли. Спасибо вам за вашу мудрость.